Перед тем, как чихнуть, обязательно нужно понимать, как я буду выглядеть со стороны, да? Если ты там маленький и аккуратный какой-нибудь такой, элегантный. Извините. Это одна история. А если ты собираешься жахнуть, да? Это совершенно другая история. На количество, да, на выносливость. В любом случае следить за тем, чтобы не вылетела сопля случайно из носа. Вот не можешь ты чихнуть, вот посмотри на свет, посмотри глазками, немножко, возьми глазами лучи. А это уже по-настоящему. Ой, берем маленькую бумажечку. Извините. Ой, что-то на меня напало сегодня. Чихать в себя нежелательно. Можно и не только чихнуть, ты же как бы получается, это все как бы, ну мало ли там, что выйдет. На вас чихал Вальтер, для вас чихал Вальтер Эго.